Виноват. Зачем ты говоришь, когда тебе нечего сказать? Больше не курю. Я хочу другой аромат. Не делю людей на Мерседес или Фиат. Не делю людей на тех, кто прав и виноват. Прав и виноват, прав и виноват. Больше не курю. Больше не вожу машины, меня стопали. Я крохотный, но если надо, я стою как вкопанный. Мои вещи старые, они как будто в копоте. Хотя огонь горел давно, я благодарен, но мне бывает холодно. Так холодно, так холодно, сука, так холодно. Мне бывает холодно, так холодно, сука, так холодно. 3. Я хочу другой аромат. Не делю людей на Мерседес или Фиат. Не делю людей на тех, кто прав и виноват. Зачем ты говоришь, когда тебе нечего сказать? Больше не курю. Я хочу другой аромат. Не делю людей на Мерседес или Фиат. Не делю людей на тех, кто прав и виноват. Прав и виноват, прав и виноват. 3.